Олексій Калачов потрапив до проекту майже випадково. В останню мить. Боже, що про Льошу вірить взагалі нічого не знаю, я його не знаю. <фиваєш> <кажут> Льош темна лошадка. <фиваєш> Навіть на кастингу він не викликав особливих емоцій. Ну, Я, звісно, конечно... Тому мало кто верил у шансы Крыму. Та девочка сборная стала справжним открытием шоу. А Калачов выявился впевненным лидером. Команда Крым на голову выше всех остальных. Вы боретесь очень достойно. Вы боретесь за жизнь и вы боретесь за победу. Энергетика победы взял всех и вся. Просто Леша талантливый, харизматичный э, и артист, и хореограф. В нем много здоровых амбиций. Да, конечно же, мне нравится внимание со стороны прессы, со стороны людей, когда идешь где-то, узнают. Ой, да, Леша Калачев, это все. Ребята надо мной смеются, начинают говорить, что ну конечно, это же звезда. это Калачев, Калачев. М мои друзья, мои близкие, мои родственники очень гордятся тем, что я делаю. Когда сказали, что мы попали в финал, казалось, что я в каком-то сне. це не со мною, Це просто не забуває. Олексій, на перший погляд, спокійний зовні, але дуже експресивний у душі. І, хоча його інтерв'ю не виглядають агресивно і войовничо, насправді він готовий йти до кінця. работа идет на износ. Более жестче стал, что не соответствует моему характеру на самом деле. Но если хочешь добиться результата, то приходится таким быть. Для меня этот проект очень важен.